Сегодня, так как наша дуэль все-таки музыкальная, мы пригласили известный в нашей республике, ставший известным за многие годы своей работы, самодеятельный коллектив клуба льнокомбината, рок-группу «Волжане». Спасибо. Добрый вечер, уважаемые гости. Но мы тоже здесь находимся в качестве гостей. Что бы хотелось сказать? Сегодня у нас здесь проходит дуэль. Но я думаю, что это не такая дуэль, которая бывает на самом деле, где каждый из нас может оказаться как минимум в реанимации. Я думаю, что у нас будет все в порядке здесь, в этом отношении хотя бы. Значит, немножко о нас. Мы существуем, если так можно назвать, существуем, занимаемся с 1978 года. Ну, может быть, не все с того времени сейчас
стоят здесь на сцене. Слева от меня вот наш музыкальный руководитель Толя Корнилов, он играет на гитаре. Рашид Рафиков следом за ним стоит, тоже гитарист. На бас-гитаре играет Женя Васьков и на клавишных инструментах Шакиров Ранис. Меня зовут Олегом. Ну, со многими здесь из вас я знаком. Послушайте, пожалуйста, еще одну нашу песню. Проклятие века — это спешка, и человек, сбирая пот, по жизни мечется, как пешка, попав в задавленный ног. Поспешно пьют, поспешно любят, и опускается душа. Поспешно пьют, поспешно губят, а после кается спеша. Но ты хотя б однажды в мире, когда он спит или кипит, остановись, как лошадь в мыле, почуяв пропасть уграбы. Остановись на полной дороге, доверься небу, как судьбе. Подумай, если не о Боге, хотя бы просто о себе.
Спасибо, Волжане. Вопросы? Пожалуйста, вопросы, зрители. Скажите, волжане, ваши слова, что у каждого должно быть свое место. Как для себя вы определили это место в жизни и в рок-музыке? Я не знаю, да, мне кажется, что в наших песнях, я просто не помню, может, вы лучше знаете наши песни. Есть слова какие-то о месте в жизни. Ну, вообще, что мы здесь сегодня собрались и вообще стоим, выступаем перед вами. В общем-то, наше место, мне кажется, видно. Да, наше место на сцене. Для нас, в жизни каждый из нас выбрал для себя какое-то любимое дело, занятие любимое. Вот. Мы учились, каждый из нас учился чему-то. Мы учились вместе играть музыку. Я не знаю, как ее назвать, рок-музыкой. Я боюсь повториться, сказать слова Бориса Гребенщикова. Ну, в общем-то, наверное, не боюсь, потому что мы действительно собираемся для того, чтобы играть музыку. А какую же музыку мы играем и какое место в жизни мы занимаем, в вашей или в своей собственной. То есть своей собственной каждый из нас знает, что мы делаем, для чего мы живем, а в вашей я не знаю. Мне хотелось бы в нескольких словах выразить свое мнение. По-моему, ваши песни... У меня ваши песни не вызвали такого чувства и такой реакции, как, например, песни группы «Записки мертвого человека». И, по-моему... Это в качестве вопроса или в качестве просто поставки на место? И тексты, и музыка. Такую музыку мы довольно часто слышим по телевизору. Ее исполняет группа «Земляне», группа «Стас Намина» и веселые ребята, в конце концов. Вы хотели задать вопрос, видимо, какой-то, или просто вы констатируете? Нет, я факт спрашиваю, какой-то? почему так? Почему так? Вроде вы играете, у вас техника игры хорошая. Ну, вам в отношении нас что-то, видимо, не нравится. То есть вы говорите, что мы Это уже мы было. берем. Это было. Это по телевизору. Ну, в жизни многое что было. Вообще мир наш уже давно существует. А почему вы обращаетесь, допустим, к музыке? Я хотел бы услышать от вас конкретный вопрос какой-то. По Конкретно? существу, действительно. Довольно часто у вас можно услышать песни на музыку западных групп с советскими текстами. По-моему, это звучит не очень хорошо. Я думаю, что не часто, вы понимаете, особенно в последнее время, если вы следите за тем, как мы работаем и вообще существуем, живем в нашей казанской Ну, жизни. вы хотите сказать, что вы отходите? И от если вы, да, бывали на каких-то концертах на протяжении нескольких лет уже, вы, наверное, обращали внимание, что таких песен у нас уже нет. Ну, редко встречаетесь, но встречаетесь. Хотелось бы, чтобы этого было меньше. Нам нужна своя музыка, Вы по-моему. знаете, я не знаю такой песни. Вот мы могли назвать какую-то песню, что ли? Сейчас какую-то мы исполняем песню. Да, пожалуйста, вопрос. Такого характера, его довольно часто задают. Ребята, вы только не мне одному, потому что я отдуваться за всех. Ну и вопрос к группе, пожалуйста. Вы меня всей толпой сейчас застрелите, и что мне делать потом? У меня жена, дети. Пожалуйста, отвечайте, кто хочет. Вот вопрос такой, на который часто задают, на который не всегда могут ответить. Вот скажите, пожалуйста, неужели можно выступать перед зрителями в кедах? Разве можно одевать пиджак прямо на майку, не одев предварительную рубашку? И почему вот тот гитарист, он так дергает ногами в красных, о боже, в красных штанах? И вообще, ребята, где ваши галстуки? Вот мне очень хочется услышать ответ, понимаете? На него Поэтому- часто не могут ответить, а нужно По этому разъяснить. поводу, да? Нашим бабушкам, нашим мамам, папам. Вы знаете, я вашим... Я хочу сказать, что, вы знаете, в отношении ваших бабушек, мам, дедушек, лично я и вообще нынешняя молодежь вряд ли что-то сможет им объяснить. Понимаете, для них мы, в общем-то, не всегда хорошие. И не всегда такими, какими бы, допустим, они хотели нас видеть. Есть много компромиссных всевозможных решений по этому поводу. Ну, и я думаю, что пока существует мода, пока существует дань уважения моде, а это, в принципе, понятие такое достаточно интересное, мне кажется. Но вы согласны с тем, что вот именно Вы извините, я закончу. Мы всегда будем в конфликт вступать и с бабушками, и с дедушками, и с людьми просто другого немножко мировоззрения. Вы согласны с тем, что вот тот сценический образ, который вообще берут себе группы, рок-группы,
это своего рода традиция. То есть, как есть традиции, скажем, в опере, когда люди выступают в галстуках, с бабочкой, в троечке. Это своя традиция. Безусловно. А музыканты, рок-музыканты, они должны делать то, что от них ждут, то, что соответствует их музыке, их тексту. Вопрос такого плана. В общем-то, я слежу за вашей группой давно, и я помню такие ваши хиты, как «Я брожу по берегу Казанки». И вот, слушая сегодняшнее выступление, я считаю, в общем-то, что ваша группа, я, может быть, скажу несколько резко, что ваша группа стоит в одном ряду с такими группами, как «Круиз», который, в общем-то, за модой идет. И вот ваши тексты, это несколько, вот вы пытаетесь их актуализировать, в общем-то, и это не дань ли моде. И вот у меня такой вопрос. Считаете ли вы себя рок-ансамблем? Ведь рок это всегда было выражение протеста против чего-то. Вы понимаете, вы очень узко, мне кажется, рассматриваете все-таки проблему рок-ансамбля. Я не знаю ни одной школы, ни одной, значит, такой консультативной бумажки по поводу того, значит, есть какие границы устанавливаются для рока, где предел нижний, верхний, там задний, боковой какой-то. Даже Беркли Скул никаких лицензий по этому поводу не дает. Я думаю, вот этим замечательным вопросом мы закончим нашу дискуссию, которую, естественно, будем продолжать в наших дальнейших передачах «Дуэль». Сейчас я предоставляю слово рок-группе «Волжане».